Весело. Sit down, please. Sit down. Сидела я тут, пила чай, мне Ася волосы мои мокрые пыталась что-то с ними сделать. Съесть их, что ли? Да? Мирося. Соседка уже Мире принесла попкорн. Мы тут его в микроволновке разбабахали. Теперь Мира сидит его и жует. Это Даша оставим. Даша вчера посуду не домыла. Короче, я сейчас тут разгребаюсь на кухне. Ты мыла вчера? Всем доброе утро, говори. Доброе. Так, нормально. Доброе утро. Доброе утро. Доброе. Сейчас. Сейчас? Давай, жду. Мирина кружечка. Доброе утро. Утро. Смотри, доброе утро. Ну, нормально. Вот у тебя такой маленький человечек. Ты боишься, что Мира ее разобьет? Это я. Да, конечно, это ты. Давай, я говорю, что ты разобьешь. Так, Ася. На тебя попкорна не делали. Вчера сосиски пекла, тут на подоконник все свои кастрюли сложила. В общем, снег у нас то идет, то сыпет, то немножко перерыв. Еще сегодня ветер усилился. Машина. Почему снег идет, а сосулька не падает? Ну, одна упала, а там другие выросли. Посмотри, 4 штуки. Чтобы они упали. Чтобы погулять на парке. Ну да, я Мире сказала, когда сосулька отвалится, тогда пойдем в парк гулять. А они еще не отвалились. А я хочу погулять. Ну, мы с тобой сходим. Но немножко сходим, хорошо? Только не в парк, а во двор. Посмотрим Дашин туннель, хорошо? Да. Ну вот. Вот и договорились. А сейчас наводим порядочки. Готовим завтрак. Ну, хотя ты уже, наверное, завтракать не будешь, да? Да. Ну. Я так посяду. А я с морозилки достала замороженные домашние помидорки. И сейчас... Они, конечно, по вкусу не очень вкусные, если их просто есть. Но, думаю, омлет с них получится нормально. Сейчас, конечно, тут с этим вот разберусь. Что-нибудь сделаю нормально, а потом за уборку, за завтрак. Прямо прическа, что ли. Правда, мокрая. Все, пошла наводить порядки на голове, потом порядки на кухне. Понятно? Понятно. А ты порядки в зале. А, еще сегодня Даша собиралась у нас в художественную, ну, короче, на ИЗО, на кружок в художку. Вот. И уже пришла, взяла шапку с сушилки, с обутками. И тут мне приходит смс-ка, что сегодня занятий не будет. Что преподавателю сообщили очень поздно. Другие дети уже ехали на автобусе туда. Ну, короче, их на входе развернули и отправили домой. Ну, конечно, преподаватель. Это вина не преподавателя. Преподаватель всех ждала на занятия, тоже не знала об этом. Говорит, ну давайте я тогда ребенку вашим проведу занятия, чтобы зря не ехала. Но мама сказала, нет, просто отправьте ее домой. Ну, а потом уже на занятия придется всеми детьми, когда преподаватель назначит день. Ну, в общем, значит, на следующей неделе. На следующей неделе будет 2 занятия. Что-то в соседнем дворе кран пытается что-то сделать. Вкусно. Очень вкусно? Да. Ну все, Саша, спасибо, говори. Много. Спасибо, Стас. Угу. Что-то там пытается сделать, сейчас я посмотрю. Что-то кран пытается делать, значит. Я не вижу, что там, машина или что там. Или дерево какое-то. Что-то с дерева падает снег.
И что он там выдергивает, непонятно. За мостом встану. Сосульки висят. Как будто он дерево, что ли, там пытался подвинуть. Или завалить. В общем, непонятно, что происходит. Но что-то происходило. Опять вокруг дерева обвязывает веревку, цепляет краном. Зачем это делать, я не знаю. Натягивается. Машина наклоняется. Дерево тянет машину. Может, он пытается выехать? Он, наверное, застрял, господи. Я уже что-то подумала не то. Он просто сам застрял, бедный. Снега намело, а птичкам есть негде, да? Сейчас будем расчищать и сыпать вам еду. Асильда тут охотится. Ну, ждите, убегайте. Сейчас найдем, что вам насыпать. Да будем сыпать. Что ж вас голодными оставлять. Вон, все намело. Еды нет. Сейчас пойду веник возьму. Забыла, что мой веник в машине вчера остался. Поэтому сейчас я буду совком, короче, снег сгребу. На голову никому не насыпать. Мира раскашлялась. Сейчас мы с соседкой пойдем в аптеку, сходим. Куплю еще лекарство наше. Ой! Носочка чуть не подскользнулась. Ась, ты куда лезешь? Все, давай насыпем корма. Чего у нас так? Совок с тобой уже пока. Что у нас тут есть хорошего для птичек? Орешки не очень хорошие. Еще, наверное, покупать придется пшенку какую-нибудь. Гречка есть. Одни макароны из спагетти. Ну, в общем, насыплю гречки. Придется потом купить пшена еще. Пускай гречку поедят. Ась, уходи, давай. Будешь ждать, пока прилетят птички. Любоваться. Здесь прилетят. В общем, насыпала. С аптеки придем, проверим. Ой, съели гречу или нет. Пошла собираться, одеваться. Все, короче, я собираюсь. На помойку отправляются Дашины кроссовки. Приду, конечно. И свои тоже ужасные вот такие. Потому что я в них вчера походила по снегу. И что толку? Я пришла домой, у меня ноги были мокрые. Короче, и они тоже отправляются. Всерьез, далеко и надолго. Одела я их 3 раза.
Первый раз, когда они пришли, ну, в смысле, я их куда-то выписывала давным-давно, они такие красивые оказались, но оказались стрёмного качества, хоть и теплые. Все, пошла в аптеку я. Больше не хотели назвать странные. Нет, страшные. Нам надо мандарины 200 штук делать. Сколько нужно? 10 килограмм. Гречку припорошила, никто не съел. Сейчас, подожди, дыши. Че не завтрак? Да, метет, конечно, ужасы нашего городка. Что вы тут тикаете? Кто у вас тут? Кто часы трогал? Да, что дети тут навели. Даша делала вид, что ела, наверное. Че, Ася, сегодня ты будешь у меня на распаковке, да? В общем, я купила 3 бургера. Банан килограмм. Бананчика сейчас сразу помою. И мандаринчиков в овощном киоске. Мира! Мир! Мирослава! Мир, иди сюда! Мира! Иди сюда! А? И тебе? Диме. На, Даша, неси. Это тебе. Один Диме. Что за наглёшь? Ася. В общем, я взяла еще салат. Молоко. Поделилась? Это мне, что ли? Да. О, спасибо. Ты настоящий. Я буду семечки эти есть. А где ты семечки взяла? Лаваш. И пшенка обещанным птичкам, которых почему-то нет. Оставлю здесь пока. А то у нас есть творожный сыр, и надо чего-то накрутить из него. Короче, салат, творожный сыр, огурец. Крабовых палочек, по-моему, нет. Ну, что-нибудь добавим. Короче, пожуем лаваша. Омлет никто не ел. Все понятно с Дашей, короче. Ладно, буду, наверное, видео заканчивать. Такое сегодня коротенькое. Вот. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем сердечко. Пока-пока. До завтра. Может быть, у нас вскоре закончится этот снег. Которому все радовались. Теперь уже никому
счастья он не приносит. Уже там мы собрались, ну не собрались, группа дома хочет выйти с лопатами сегодня вечером и что-то откопать. Ну, у меня самый главный вопрос, куда все скидывать, весь этот снег. Я, конечно же, не пойду. Вот. Грейдер стоит, что-то Саша сказала, час. А сейчас кто-то говорит в группе, что 2 часа стоит 10 тысяч. Ну и кто, конечно, будет собирать такие деньги, ну и некоторые личности, которые увидели, сколько это стоит, тоже офигели. Ась, ну что за дела? Ася у нас залазит в пакеты. Пустой, слава богу. Играется. Ну, в общем, вот такие дела. Поэтому грейдера нам не видать. Кто с лопатами выйдет, тот молодец. Я не молодец. Я не выйду с лопатой, потому что у меня лопаты нет. Вот. Все. Всем до завтра.